Истории инки из Лапландии. Шаманка Инка и великий кит. Легенда морского сияния. Часть 2. Инка, не теряя ни минуты, обратилась к своей волшебной книге, наследию древнего рода. Книга, окутанная таинственным мерцанием, сама раскрылась на странице, исписанной рунами, переливающимися всеми оттенками подводных глубин. На потускневшем пергаменте хрупкий луч света, пронизывающий тьму, и великое морское существо, очертания которого дрожали и таяли в сиянии. Это был древний ритуал, сокрытый веками и доступный лишь истинным хранителям гармонии. Инка склонилась над страницей, и ее глаза вспыхнули отражением звезд, словно она заглянула в самую суть бытия, туда, где рождаются законы магии и сны мира. В тексте говорилось: «Зло, скрывающееся в мрачных водах, не поддается силе и гневу. Лишь чистая мудрость, светлая магия и сострадание способны разрушить оковы, удерживающие его в злобе и боли. Ему нужно вспомнить себя. Он был звездой, когда-то упавшей в море. Ему нужно помочь вспомнить, кто он», — сказала Инка. Инка вышла из вежи и подняла взгляд к амулету, что висел над дверью. Это был солнечный камень, некогда похищенный тьмой, но возвращенный Инкой. С тех пор его сияние стало вечным напоминанием. Истина и добро не угасают, и никакая тьма не в силах поглотить их блеск. И тогда свет в камне дрогнул, теплые лучи заструились вниз, и амулет, словно оживший, медленно опустился в раскрытые ладони Инки. Она прижала его к груди, и свет пробежал по ее телу, словно приветствуя. «Время пришло. Свет должен вспомнить тьму», — сказала Инка тихо. Солнечный камень сиял у нее на груди, и его лучи сплетались с дыханием ветра, как знак того, что путь начался. Инка задумала хитроумный план. Используя заклинание из книги, она создаст огромный волшебный аквариум, наполненный не просто светом, а силой памяти. Этот свет должен был проникнуть в самую суть Матехка, найти там затерянную искру добра и дать ей шанс пробудиться. Ранним северным утром Инка стояла на берегу священного озера Сиида, глядя в прозрачную воду, где плавал великий кит. Ветер шептал предостережения, а древние сосны еле слышно скрипели, словно переговаривались между собой. «Мы отправляемся в безымянную глубину», — сказала Инка ласково, проведя пальцами по солнечному камню. Его свет дрогнул, будто откликнулся на ее зов. «Я знаю это место», — ответил великий кит. «Там время засыпает, а память тает, словно след на воде». Инка кивнула, она закрыла глаза и произнесла древние слова, что звучали как дыхание ветра над заснеженной тундрой. Свет вокруг нее закружился, превращаясь в метель сияющих искр, и в тот момент ее человеческий облик растаял, и на его месте расправил крылья орел. На шее птицы сиял старинный амулет, будто солнце решило сопровождать ее в путь. Орел взмыл в небо, описал круг над мерцанием воды и мягко опустился на спину великого кита.
как утренняя звезда, упавшая на волну. Путешествие началось. Их путь лежал сквозь пещеры из застывшего света и тени, мимо спящих морских духов, что прятались в древних сейдах. Иногда им встречались забытые корабли, окутанные морскими водорослями, и тени тех, кто когда-то осмелился искать древнюю тайну, но так и не вернулся. Наконец, они достигли безымянной глубины. Вода здесь стала густой, почти черной. Свет исчез, звуки замерли. Все вокруг было пропитано древней магией. И в этой тьме Инка впервые почувствовала дыхание Матехка. Оно было близко, оно ждало. Матех знает, что мы здесь, но мы несем с собой свет, который не может быть погашен, сказала Инка. Кит медленно плыл вперед в самую тьму. Вокруг них началось нечто странное. Вода дрожала, как живая, грани реальности размывались. Так началось путешествие сквозь морскую тьму. Путь, где на кону стояли не только жизни подводных обитателей, но и сама душа моря. Темнота сгущалась, словно сама вода обрела вес и тяжесть, не пропускающую свет. Глубина не любила взглядов. Она затягивала в себя все, что смотрело слишком долго. Все, кто осмеливался спуститься ниже дозволенного, забывали, кто они, и становились частью ее, безымянной, безвременной тьмы. Великий Кит плыл медленно, почти бесшумно. Его сердце билось в такт пульсирующей глубине, мягкими, гулкими волнами. Вдруг он резко остановился. «Здесь!» – прошептал он. Инка вновь обрела человеческий облик. Ее ноги касались холодной воды, но казалось, что она стоит в воздухе. Руки взметнулись к небесам, к солнцу, и она произнесла древние слова, призывая силу предков. В ответ вспыхнул мягкий свет, живой, дышащий, как сердце самой природы. Магия рода откликнулась. Солнце, услышав ее зов, послало вниз ослепительные лучи, сверкающие, мерцающие, как золото, разлитое по волнам. Они стали приманкой. Ветер взвыл, взметая гигантские волны. Магия шаманки и древние стихии сплелись в единое заклинание, пронизывающее глубины. Между небом и морем родилось чудо. Прозрачный купол света начал расти из самой глубины. Волшебный аквариум, живое сердце света. Внутри него сияли узоры, похожие на древние руны, что медленно вспыхивали и гасли, словно дыхание самого мира. Это было не просто свечение. Каждая искра хранила память. Все, что когда-либо жило и помнило добро, собралось в этом свете. Инка подняла руки, и свет послушно закружился вокруг нее, превращаясь в потоки золотой воды, где плескались образы прошлого. Так создался великий аквариум памяти, сосуд, в котором соединилась мудрость предков, дыхание моря и сердце шаманки Инки. Теперь этот свет был готов проникнуть в самую глубину тьмы, туда, где обитал Матех, забывший свое имя. И в тот миг он появился. Древний дух забвения ринулся к сиянию аквариума.
стремительно пробивая ледяную воду. Он колебался лишь на миг, но воля Инки была непреклонна. Заклинание хлынуло навстречу, как поток солнечного жара. Лучи света сомкнулись в кольца, стянув вокруг Матехка. Вода вскипела, всплеск, рев, столбы пара взметнулись в небо. Гигантская фигура духа закрутилась в водовороте и вдруг замерла. Великий кит напрягся. Секунда, и дух забвения рванулся вперед, вырываясь из плена магии. «Он рвется!» — крикнул кит. И дух, охваченный безумным гневом, прорвал кольца света. Волна тьмы ударила Инку, как кнут, но шаманка не дрогнула. Ее глаза горели отражением звезд. «Ты не зло, ты просто забыл себя», — сказала тихо Инка, ее голос стал светом. Эти слова, чистые, как первый рассвет, пронзили тьму. Барьер вспыхнул вновь мощнее прежнего. Свет сомкнулся вокруг духа. Матех забился, ревел, и его рев сотрясал облака. Но в глубине его тени впервые мелькнула искра. Крошечный отблеск памяти, что когда-то звался светом. Инка, смотря прямо в глаза Матехку, стала произносить слова древнего заклинания. Те дни, когда не было света, те ночи, что длились века, ты пал не падением, а криком, и крик тот стал волнами зла. Ты был не рождением тени, а светом, что выцвел во мгле, осколком великой вселенной, погасшим в холодной воде. И вот настал час пробуждения. Пусть песня прольется сквозь сон, как утренний зов над водой, вернет тебе имя и дом. Матех застыл. Его глаза, полные ярости, дрогнули. Искра крошечная вспыхнула в их глубине. Тьма слушала. Глубина затаила дыхание. Инка продолжила, и с каждым словом свет становился крепче, будто сами духи предков встали рядом. «Ты не враг, отражение. В тебе тень и ее продолжение. Ты забыт, как имя в воде, как слово, потерянное во сне. Ни криком, ни болью, ни страхом, а сердцем, что помнит начало времен. Пусть память, как свет из глубин, очистит забвенье и сон». Матех содрогнулся, но уже не от гнева. Заклинание достигло того, что было забыто, самого сердца духа. И он вскрикнул, не яростно, а скорбно. То был вопль не зла, а утраты, эхо мира, канувшего в бездну. Слова ударили в него светом, теплым, как волна рассвета. «Ты не бездна, ты то, что мы потеряли. Ты страж забытого мира, что ждет, чтоб его позвали. Ты эхо древних глубин, ты дыхание сна и воды. Мы помним, свет не покинул, он спит и проснется внутри». Вспышка, круги на воде, Матех замер и дышал, как раненый зверь. Инка посмотрела ему прямо в глаза. «Ты помнишь?» — спросила она. Тьма дрогнула, волны поднялись, ловушка света стала коконом. Свет больше не был тюрьмой, он стал исцелением. И древний дух впервые замер не от ярости, а от надежды.